Медитация с руной Феху. Сядь удобно или приляг, закрой глаза. Сделай глубокий вдох и медленный выдох. Снова вдох и выдох. Позволь себе отпустить все лишнее. Мысли исчезают, как иней на весеннем солнце. Ты словно отдаляешься от повседневной жизни, легко и свободно. Ты выходишь за ее пределы. Ты входишь в иное пространство. Ты идешь по северной тропе. Под ногами скрипит снег, ветер касается лица. Ты один, но не чувствуешь одиночества. Лес жив, он приветствует тебя. Тропа ведет между елями, их ветви усыпаны инеем. Воздух чист, но не враждебен. Воздух очищает. Ты чувствуешь, как пространство становится плотнее. В нем древняя сила. И вот перед тобой каменный круг. 24 стоящих камня образуют кольцо. Каждый камень несет на себе знак одной из рун. Ты входишь в круг. Ты подходишь к первому камню. На нем сияет руна Феху. Ты кладешь ладонь на ее символ. Камень теплый, он пульсирует. Из легкого тумана, поднимающегося с земли, возникает фигура. Он выходит неспешно, как прилив, высокий, с волосами цвета мокрого песка. Его шаги, как шелест волн. Это Ньорд, бог моря, ветра и изобилия. Покровитель моряков, торговцев, повелитель потоков и удачи. Он щедрый, он знает, как обращаться с дарами мира. Он улыбается мягко, спокойно, с безмятежной силой. Ньорд умеет и любит дарить. В руках он держит деревянный знак, руну Феху, вырезанную на дереве. Он протягивает ее тебе. Ты принимаешь дар. В этот момент между вами образуется связь. Мир меняется. Ты словно входишь внутрь руны. Перед тобой бескрайнее пастбище. Зеленые холмы, трава, наполненная солнцем, стада пасутся свободно, звон колокольчиков слышен вдалеке. Земля здесь сытая, теплая, воздух пахнет медом и хлебом. Ты ощущаешь, как энергия Феху входит в твои ладони. Она течет мягко по твоему телу и устойчиво, как мед, как река из золота. Ты чувствуешь, ты способен удерживать, приумножать, отдавать и принимать. Ты часть великого потока изобилия. Ты слышишь внутренний
голос. Это не слова, это знание, приходит из самой глубины. Ты уже обладаешь всем необходимым. Ты в материальном мире, и этот мир готов питать тебя всеми благами. Ты чувствуешь, как тяжесть уходит, остается уверенность, устойчивость, энергия, готовность к действию. Ньорд вновь появляется перед тобой. Он кивает и улыбается тебе. Ты понял. Ты склоняешь голову и благодаришь его. Ты выходишь из круга, снова идешь по тропе. Лес провожает тебя шепотом. Ты возвращаешься. Сделай глубокий вдох и выдох. Пошевели пальцами рук, ног, ощути землю под собой. Ты дома. Ты проводник энергии Фео.